Из Мужей идет теплоход 281 «Метеор». Идет из Мужей теплоход «Метеор» 281. Река Малая Обь. Сейчас село Шурышкары будет заворачивать он. И сейчас увидите, как он поедет по Шурышкарам. Вон теплоход. Это он что, на разворот пошел? Сейчас увидите теплоход. Сейчас поедет, потащится. Вон он. Развернулся. Прибывает «Метеор» 281. Река Малая Обь, село Шурышкары. Вон, как видите. Вон там «Метеор» идет, вон он. Идет теплоход «Метеор» 281. Малая Обь, река, село Шурышкары. Вот он как идет. Вон, как видите. Приходит село Шурышкары, «Метеор» 281, теплоход, река Малая Обь. Вон, как видите. Красиво идет, да? Красиво идет, да?